Когда чувствуете, что начинается простуда, горло першит, нос закладывает. У меня есть простое и волшебное средство. Беру ложечку натурального меда, добавляю каплю эфирного масла лимона и каплю смеси On Guard. Получается натуральный эликсир здоровья. Лимон очищает организм, придает энергию и поддерживает иммунитет. А On Guard – это настоящая защита. Апельсин, гвоздика, корица, розмарин и эвкалипт. Он помогает организму справиться с вирусами и согревает изнутри. Можно принимать по чайной ложке в день или просто добавлять в теплую воду. Натурально, безопасно и очень вкусно. Почувствуйте, как природа заботится о вас через аромат, тепло и энергию эфирных масел.